Краткий обзор откашливателя Philips E70. Что входит в основную комплектацию? Сам аппарат, контур пациента, смазкой, переходником, фильтром, инструкция по эксплуатации и сумка для переноски оборудования. В контур пациента входит адаптер, переходник, маска пациента, противобактериальный фильтр и гибкая трубка. Интерфейс аппарата выглядит так. Спереди кнопки управления, кнопка включения, сбоку разъем для подключения контура, с другой стороны отсек для подключения SD-карты. И сзади у нас отсек для подключения аккумуляторной батареи, которая идет опционально. Фильтр очистки воздуха. Разъем для подключения постоянного источника тока, например, аккумулятор. Датчик кислорода. Интерфейсный разъем и разъем удаленного управления, ножная педаль, также разъем питания. Включаем аппарат. Попадаем в главное меню. Чтобы переключить режимы, нажимаем настройки, выбираем пункт режим и ставим расширенный авто, ручной режим. Здесь же выставляем давление при вдохе и выдохе. По завершению настроек нажимаем кнопку «Завершить» и выходим в главное меню. Чтобы начать терапию, нажимаем кнопку «Терапия». По завершению нажимаем кнопку ожидания.